И всем привет, ребята, вы попали на мой канал, и сегодня я вам расскажу, как проходит мой вечер. Вот сейчас время 17:14, и уже мне думаю, что пора готовить ужин. И что я сегодня сделала? Давайте я вам сюда положу, поставлю. Кстати, я хочу уже убрать елку, потому что уже не вайбе как будто бы. И даже наоборот хочется весну, вот это вот все. Ну, конечно, без шутки это сейчас как весна. Ну ладно. Что я сегодня сделала? Сегодня я сделала заказы, потому что я продаю браслетики. Вот столько заказов, капец. И в итоге за вот эти вот заказы я получу 140 сом. Мне кажется, это достижение. Вот. Извините, я чуть-чуть приболела, капельку, да. Вот, и еще я позанималась музыкой. Сейчас я буду выбирать, что я буду готовить на ужин, потому что я хочу сама приготовить. Вот. Сейчас. Ну, короче, я вам вернусь, когда я буду уже что-нибудь придумаю, что можно приготовить. И кто ждал таких видео, потому что я давно не снимала, простите. Просто у меня идей нету. И вот мне просто банально возникла такая идея снять, что я делаю вечером, мой вечер, потому что давно таких видео не было. И следующее видео, я надеюсь, что будет что-нибудь про Roblox. Вот. Не знаю. Короче. Кстати, совпадение. Загадываем желание. Все, я загадала. Итак. Сейчас я, скорее всего, буду искать в Пинтересте, потому что там прикольные идеи. Хотя давайте в Ютубе посмотрим. Так, ладно, давайте напишем. Что приготовить? Вот. Пишем просто, что приготовить. А, где качество? Короче, я решила то, что, наверное, будет лучше то, что я просто обычную банальную макароны сварю, потому что это быстро, легко, и натру сыру и все приготовлю к маминому приходу, потому что мама придет примерно через час или даже меньше. Короче, сейчас я вам все сниму, как я буду готовить. Может, даже это будет видео не мой вечер, а как готовить макароны. Ну ладно, давайте приступим к делу. Вот такая у нас погода. Ну, не сильно солнечная. У нас вообще в последнее время такая плоховатая погода. Ну, нормально. Короче, вот я на кухне. Что нам нужно? Первое, освободить плиту. Нормально. Вот. Освободить. Короче, нам нужна плита. Вот. И вот такая вот кастрюлька. Ну, не знаю, этого хватит или нет. Я могу другую взять. Короче, сейчас я решила взять вот такую. Она такая большая. Что нам нужно сделать второе? Набрать сюда воды.
Набираем. Лучше, конечно, теплый, но и не сильно горячий. Если вы слишком горячую наберете, она очень быстро закипит. Ну, я наберу нормально. Я набрала вот столько. Ну, вроде бы нормально. Теперь нам нужно поставить на плиту. Зажигаем. Вот, мы поставили на плиту. И теперь нам нужно ее зажечь. Все, ставим на нормальную яркость, так скажем, или не скажем, не знаю. Просто поставим, и она обычно кипит 20 минут или 30 минут, столько. Сейчас я выберу макароны, которые они у нас здесь будут. Я решила вот такие. То есть у меня есть открытая пачка, вот такая обычная. Надо ждать, пока он закипит. Вот. А пока что я сделаю салат. Сейчас я переложу капусту, это квашеная капуста, вот такую вот пялочку, чтобы было удобнее брать. Короче, вот квашеная капуста. Еще я нашла в холодильнике такой вчерашний салат. На минуточку, такая чашка была на всех нас. Поэтому я разогрею, чтобы уже доесть. И чтобы было вкусно, естественно. Пока не забыли, солим воду нашу, чтобы она была соленая и более вкусная. У меня это обычная соль. Есть еще такая только с приправами. Сейчас вот такая вот. А я пока что вот такую возьму. Все. Посолили, она там сама перемешается. Пока что достаем из микроволновки салатик. Ну вот, разогрелся салатик. Я его не очень полюбила, потому что здесь помидоры и зелень. Зелень для меня всегда какая-то ужасная. Вот, а пока что уберемся на столе. Вот, если что, на этом столе. Ставите вот так, чтобы было видно. Вот. Я, короче, освободила стол, не сняла, как это я делала. И сейчас я режу хлеб. Вот. Хлеб я не спец по хлебу, то есть я не ровно его режу. Не знаю почему, но вот так-то. Вот сюда я положу. Пока что вот так. Я вообще... Короче, на ужин мы обычно не едим хлеб, поэтому я мало порежу. И на квадратике. На квадратике это, если что, вот так. Вот так. Чтобы мы все съели, обычно мы не доедаем, потому что, не можем. Не знаю, просто не можем. Кстати, она скоро закипит, наша вода. Вот, сейчас так режем. Мы просто сначала берем и режем вот такой один кусок, и потом наполовину. Вот так.
а потом еще наполовину, чтобы получить такие квадратики. Мне кажется, достаточно. Знаете что? Я решила все-таки протереть стол. То есть я убрала, но протереть не потеряла, так что давайте потирать. Все, я потеряла. Я не знаю, как правильно говорить. Сейчас буду расставлять уже салатики на стол. Все, я разложила, теперь надо разложить вилки. Ладно, все. У нас вода закипела. Вот. Сейчас будем добавлять макарошки. Минус одна упаковка. Мне там подруга спаймит, ребята, делать. Ладно, вот, выбрасываем эти две упаковки. И перемешиваем. Берем вот такую штучку. Теперь нужно, не знаю, сколько подождать, 30 минут, 20 минут. Но я вернусь, когда это приготовится. Теперь я не вернулась, оно еще не приготовилось. Оно готовится. Появилась небольшая пенка. Это нормально абсолютно. Вот. И сейчас я подумала, что нужно натереть сыр. Потому что это очень вкусно, когда добавляешь макароны, сыр. Это просто... Короче, я буду... Нам обязательно вот это понадобится. И будем тереть вот этой стороной. Я вообще сначала хотела сюда, но подумала, что все мимо просто будет лететься. И решила вот эту взять, потом пересыпать или здесь оставить, не знаю. Я нашла в холодильнике вот такой сыр. И сейчас мы будем, соответственно, его тереть. Так.
Теперь нам нужно вот это вот все блюдо убрать с собакам, отдать. Потому что я чуть-чуть заболела, и за меня уже никто это есть не будет 100%. Все. Ну, собаки 100% это есть будут. Теперь это все надо выбросить. Ну все, спа, все, спа. Так, ну чистота. Теперь что будем делать? Я не знаю, что будем делать. Сейчас ровно 17:59, поэтому, мне кажется, можно украшать нашу зону для еды. Вот эту вот. И уже разобрать посудомойку вообще. Ладно. Вот я положила вот такие салфетки. Вот, и все аккуратненько пусть. Вот, и еще надо найти таких... Маленько водить. Но надо еще таких найти 4. А у нас их 2. Замечательно. Но я попробую это раздобыть. Так что поки-поки. Короче, я, наверное, посижу, подожду, не знаю, что буду делать, потому что я уже все сделала, что хотела. Вот. Ну, не знаю. Мне надо еще телефон зарядить, так что встретимся, когда я уже поужинаю и вам ставлю фотку ужина.